Мені повідомляють, що у нас на скайп зв'язку ще є Андрій Капустин. Пан Андрій, журналіст, блогер, наш колега. Пан Андрій, Скай. чуєте нас? Да, да, доброго доброго, доброго ранку. Капустін, мабуть, щось про собак зараз розкаже. Я Знаю, що Андрій дуже багато переймається проблемами. Так. Бродячих собак а, а, а так, я так. від них, а я від них сильно потерпаю, тому що я велосипедист. а Всі велосипедисти знають, що кращий друг велосипедиста це бездомний собак. Але сьогодні в нас трохи інша тема. І е, Андрій Капусті написав дуже добре. описав цю ситуацію з е, повторним арештом Юлії Тимошенко на блозі е, в сайту. Кореспондент. Я знаю, що там пана па просто Андрій кілька версій подає, що це могло би бути. Ми тут теж ламаємо голову для чого. Ну, врешті два решті. рази, все-таки. Може, він, він, Андрій, це... я не знаю, що він мене чує. Андрій мій чує? хороший знайомий, передай то йому там в скайп моє вітання зі святами. Так, <говори> Олег, я я, я, я сюди без передачі. Ну вітаю <говори> тебе, святом Андрій. І тебе З Андрієм. Так. Отож, <говори> за... то, все ж таки, про Андрію, ваші версії. Що це було за цей повторний арешт? Що би він мав означати? Для чого це робилось? Ну, вы понимаете, это все со стороны выглядит, ну, Олег уже говорил, да, я думаю, не, не один он, это уже звучало, это более чем абсурдно. То есть арестовать еще раз арестованного человека, как я написал, ну, разве что ее поймали бы в подкопе. Вот тогда можно было бы опять уже стучать, или, или менять э, уже при существующем мере пресечения, там не знаю, отправлять в карцер. Но это решает не суд, это решает администрация СИЗО. В кандалы можно це... закувати. Можно заковать, да. И в кандалах Но... привезти на засідание. Но ну, тобто це доводило ситуацию до когось до абсурд. Кев просто враження, что нашу <сум> ситуацию и намагается довести до якогось на повного абсурда. Тобто... У, нас, у нас же у нас же столько людей пребывают в СИЗО в ожидании какого-либо суд. заседания, что это спешка. В общем, ну если так уже абстрагироваться от всего, говорит о явно заказном характере. Вот какой-то, не знаю, там ветви этих ястребов, которые хотят довести ситуацию, опять же повторюсь, до максимального абсурда. потому что все, ну, там западные комментарии, которые я слышал там, там BBC ещё вот, они просто как бы очень кратко это комментировали, поскольку у них нет комментариев по этому поводу. Тут тобто, може так... це таки сигнал, власне, навіть для Заходу. Тобто, ні, не беріть, не підписуйте асоціацію. Ці ми дуже-дуже дикі. У нас тут мумба-юмба племя, і ми от так узгоджуємося з наших політичних лідерів. Это от, это от кого сигнал? Если это сигнал от силовиков, то они не принимают участие в переговорах. Если это сигнал от Януковича, зачем тогда ему так было вчера. А, тепло, ну, скажем, тепло встречаться с господином Фюле, да, и говорить, что наш вектор, наш путь только в Европу. Поэтому и здесь логика абсолютно отсутствует. Единственное, что я надеюсь все-таки, что мы сегодня получим ответ хотя бы на один вопрос в отношении условий содержания Тимошенко, потому что заявление господина Кузьмина, Вчера подкрепленное заявлением господина Багирова в отношении этого пятизвездочного номера в условиях лукьяновского СИЗО, но раз ему уже дали возможность ее посетить, то я думаю, что, в общем, наверное, он поделится своими впечатлениями. И тут мы хотя бы уже получим какой-то ответ на то, кто лжет. Либо это лжет защита Тимошенко, либо это лгут те люди, которые, как говорил генпро... замгенпрокур... первый замген прокурора и примкнувший к нему господин Багиров. Заодно мы получим, ну, наверное, хотелось бы получить еще и ответ на вчерашнее заявление господина Лисицкого, начальника всей нашей тюремной системы, о том, что если тема ну, в отношении состояния здоровья, потому что заявление, что если Тимошенко, я практически напрямую цитирую, что если Тимошенко не перестанет жаловаться на боль в спине, то ее отправят обратно в камеру. Это, в общем, как бы тоже уже за гранью и за рамками, да? Ну... Обратно в камеру. Ну, да, я, я понимаю. И в отношении версии, ну вот я, я несколько версий рассмотрел, которые просто, ну на поверхности лежат. Это могла быть и такая асимметричный ответ на день рождения, который был день рождения Тимошенко, mm -hmm. который был устроен под стенами э, Лукьяновского СИЗО, когда, в общем, никто не ожидал, что там придет там, порядка 5-6-7 тысяч человек. Да? На четырехчасовой концерт, который люди легко и радостно отстояли, в общем, ну, не в июне. Да? на вот эту нестандартную ситуацию с граффити на стенах СИЗО, на обвешивание близлежащих домов этими сердечками с пожеланиями. И самое главное вообще, какая экзотика, какие воспоминания, это пожевать торт от именинницы, которая находится за решеткой, торт, который раздавался э, присутствующим. Так вот, перформанс очень хороший, да? І от тепер асимметричный ответ. Ага, да і плюс фейерверк, фейерверки. Okay. А тепер так, а асимметричный ответ. симметричне так, а ми вам вот такой сюрприз. Ага, тобто тут логіка є, просто она нас примитивна, что що ми, на, ми просто можемо її не побачити на перший погляд. Ми ж думаємо, що про якісь державні речі йдеться. Дуже може про долю України, Нормально. яка буде вирішуватися you know, там еще через тиждень. Здесь так? Еще, здесь еще бути і казус исполнителя, Тому що нежелание, скажем, там першого ліця верхушки. видеть Тимошенко на свободе, ну просто, знаете, как пожелание, как мы это там видели не единожды. Просто было исполнено настолько примитивно и топорно, поскольку, по всей видимости, других ответов не было, что мы получили то, что мы получили. А нежелание власти видеть Тимошенко на свободе, в общем-то, абсолютно логично и понятно. Потому что, ну, ну представьте себе, э, выходит Тимошенко, и невзирая ни на что, ни на боль и так далее, все равно появится в каком-то ток-шоу. Это будет логическое завершение. Что будет дальше, это понятно. Да? Э, прямой эфир и Тимошенко после камеры в ток-шоу. Uh -huh. Доброе, Андрею. вам дня. Мы приходим в студию.